Всем привет! Сегодня рассмотрим печатную машинку модели Olympia Plana. Olympia Plana является одним из первых примеров дорожных машинок. Машинки дорожного класса тогда только начали появляться. Если в 20-х годах сформировался тип классических портативных машин, то во второй половине 30-х только начали появляться первые дорожные машинки. Данная модель была представлена в 1939 году. Hier. Na bitte. Haha, was? Da staunst du. Donnerkiel. Das ist aber praktisch. Ich kann mich am kleinsten Örtchen verstecken. Tja, mein Lieber, das ist ja auch eine Olympia Plana. Sag mal, was heißt eigentlich Planer? Plana ist lateinisch und heißt flach. Sind wir hier? Und leicht ist sie. Nee, schwer ist sie. Ach, das Gott, die Maschine meine ich doch. Pass mal auf. 1, 2. Nein, 10. So, die spanne ich dir jetzt ein und dann sollst du selbst mal sehen, wie leicht es sich damit schreibt. Ich? Nee, sieh mal, wenn ich das schon sehe, das ganze gekribbelt hier. Nee. Du versuch es doch erst einmal. Du wirst doch vor den 45 Tasten keine Angst haben. Also ich möchte sie nicht mehr missen. Den schönen, soliden Pressstoffrahmen, Tabulator, Randeinstellung durch Tastendruck und dreifaches Farbband. Mit dreifachen Farbband? Das ist ja doll. Ja, und in jedem Olympialaden kannst du sie kaufen. Mit dreifachem Farbband? Und weißt du, wie ich das Wort Liebe schreibe? No? Rot. Olympia Plana, die Schreibmaschine für Heim und Büro. Jetzt gegen Bezugsschein, später wieder ohne. Выходила на заводе в Эрфурте до образования ГДР. Потом ее сменила машинка Optima Plana, которая от нее ничем не отличается, кроме названия. Optima Plana сменила машинка Optima P1, которая от нее отличалась от предыдущей формой корпуса, металлический и немного другой формы, кроме вместо этого бакелитового. А в западной части Олимпия, отделившейся от восточной Эрфуртской, тоже поначалу выходила Olympia Plana, такая же. Позднее была разработана машинка Olympia Splendid. И еще позднее выходила машина Olympia Traveler. А в Югославии в 70-80-е выходила всем нам хорошо знакомая российским пользователям машинка Unis TBM Deluxe. Лицензионная копия машины Olympia Traveler Deluxe. Представленная видеомашинка выпущена в 1943 году, если верить серийному номеру. То есть это экземпляр времен войны. Она была переделана с немецкого языка на русский, о чем сообщают вот эти клавиши с надписями на немецком языке. В послевоенные годы вот к ней был подобран комплект клавиш, таких же по виду. Выполнена перепайка, очень хорошо, профессионально. Строка машинки красивая, ровная, литеры посажены красиво, ровно. То есть пайка выполнена хорошим мастером на профессиональном уровне. Рассмотрим функции машинки. Машинка довольно-таки сложная по устройству, очень мудрено она устроена. Здесь даже конструктор умудрился запихнуть селектор цвета и табулятор. Табулятор для дорожной машинки это нонсенс. Но тем не менее он тут есть и функционирует. Итак, установка бумаги. Прикладываем листы бумаги на щиток каретки. Одновременно закладывать сразу несколько листов. Прокручиваем вал от себя, прижимаем бумагу планкой. Ручка вала здесь одна, она находится справа.
как и на машинах Olympia Simplex, Olympia Progress. Перемещаем каретку в начало строки и можем печатать. Машинка была перепаяна в соответствии со старой раскладкой и УКЕН. Имеет красивый мелкий шрифт. Скорее всего, этот комплект клавиши литер от машины Mercedes. Такие же клавиши литеры ставились на портативные послевоенные машинки Mercedes. Mercedes Prima, Selecta, Superba. Для своего класса машина довольно приятная в печати. Имеет четкий ход клавиш. Две клавиши с надписью U, по-немецки означает Umschalter, клавиша верхнего регистра. При нажатии на любую из этих клавиш каретка приподнимается и по валу ударяет верхний символ литерной колодки. Отпечатываются заглавные буквы, цифры или знаки 1/4, апостроф, левая скобка, плюс и косая черта. Клавиша замка верхнего регистра, по-немецки Feststeller, фиксирует каретку в положении верхнего регистра. Клавиша Auslöser, освобождение полей, для захода за границы строки. С помощью нее можно перемещаться по всей длине вала, а без нее только по границам строки. Далее, клавиша обратного хода. При ней каретка делает один шаг в сторону начала строки. Далее, три клавиши, отвечающие за табуляцию. Клавиша Tab Z добавить табуляцию, Tab убрать табуляцию, Tab это перемещение каретки. Например, я добавляю табуляцию здесь, нажимаю на клавишу Tab, и каретка делает остановку в этом месте. Tab убрать табуляцию. Далее, селектор цвета находится справа. Как обычно, он реализован в виде рычажка и индикатора из 3 точек. Обычный режим, это какой там синий индикатор. Литера ударяет по верхней половине ленты. Белый цвет это холостой ход, красный второй цвет. На этом с клавиатурой все. На каретке находится интервальный рычаг. С помощью интервального рычага переходим на следующую строку. Этот рычаг нужно взять 2 пальцами за вот этот выступ и двигать его строго параллельно плоскости стола, не прижимая вниз, чтобы не поцарапать корпус. Таким образом. Рычаг межстрочного интервала трехпозиционный. При минимальном интервале вал делает 2 шага. При полуторном интервале 3 шага. И при двойном интервале 4 шага. За интервальником находится рычаг свободного вращения вала. Он выключает трещотку вала. Перемещаем его вниз, и вал можно свободно вращать. Справа находится рычаг свободного хода каретки для свободного перемещения по строке. Ручка вала, она здесь одна справа. И кнопка на ручке дублирует функцию свободного вращения вала. Причем, если при этом рычаге просто отводится металлический ролик от зубчатого колеса вала, то при этой кнопке вал остается на месте, а вал вращается. Колесо остается на месте, а вал вращается.
В задней части каретки находятся два предустановителя, левый и правый, их можно перемещать по этой планке, левый ставится по началу строки, правый по концу листа. Печатающая лента намотана на две катушки. При печати лента наматывается на одну из катушек, вот в данном случае на правую катушку, и сматывается с левой катушки. И когда она полностью намотается, то сработает автоматическое переключение направления ленты. Лента будет наматываться уже на левую катушку. На этом все функции машинки. Спасибо за просмотр. Пока.